Ты, кстати, крути, вот ты что, ты его крутить до 5000 должен. Ну подожди ты. Здесь эти полицейские лежачие. Я что, должен вот так вот сейчас это? Вот что это? Вот так было. Вот так было, да? Да. По-моему, дифференциал, либо дифференциал, либо раздатка. А вы же посмотрели, да, на коробку? Что там? Точнее, я тебе могу сказать, не коробка даже. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Ай-яй-яй! Стас, ты что наделал? Ты, кстати, крути, вот ты что, ты его крутить до 5000 должен. Ну